Всем привет! Сегодня вы опять на нашем канале. Что мы будем сегодня делать? Рельсы ставить и копать. А еще будем новые игрушки разбирать. Да. Поехали. Где папа доставать? Да. Пап, там попалась отвертка от машинки. Мы же потом, если что, будем ремонтировать. Нам нужна будет отвертка. Ой, не так. Он повезет его. Что это за машина? Это пожарная. Мам. Для чего нам рельсы? Чтоб ехал. Ты ничего не забыл там? Нет. Челюсти пусть лежат. Человечки ж остались. Ну как они у тебя спать легли? Да. Надо, наверное, поставить. Они залезли опять. Ух, я проснусь. Я тоже. Ио. Не так смешно говорят. Ио. Авария. Авария! Подымай. Надо помочь КамАЗу. Буксуем. Погнали. Я попытаюсь помочь тебе выехать.
И я застрял. Нам, может, красный трактор поможет? Стой. Пап, дай ты мне. Сына. Пап, иди с экскаватором, помогай своему другу. То тебе это все крупное. Все на колесах. Я сейчас тебя постараюсь вытолкнуть. Я постараюсь сам Руше выгнаться. Помогу ему. Да есть ты. Все. Будем загружать песок. Ковш? О! Какой эскаватор работает с мощностью? Пип-пип-пип, эскаватор. Пап, может, давай включим звук? Слушай. Папа, этот КамАЗ не мощный, да? Он всегда буксует. Твой эскаватор мощный. Пап, может, звук тысячу? Снимаешь? Всё. Давай вперед чуть-чуть.